фонда и продвижения его услуг за пять лет предоставления гранта мы пришли к выводу, что наш э, существующий сайт устарел. Как вы можете видеть, он был серым, невзрачным, что называется нечитабельным, и рядовому пользователю он был просто такой сайт неинтересен. С учетом замечаний экспертов и предложений специалистов мы переделали свой сайт, систему Управление джунлы поменяли на WordPress, обновили контент, ввели новые рубрики, то есть пытались сделать из него, я думаю, что успешно, новую полноценную информационно-коммуникативную платформу. Результат нас приятно удивил. Посещаемость сайта увеличилась вдвое. Это повлияло на работу всей нашей организации в целом. В качестве примера всего за две недели октября, несмотря на местные выборы, было подано 60 заявок, поддержано 12 социально значимых проектов. Это для Николаева такой конкурс 1 к 3, -1. вполне приличная цифра. Среди проектов вы видите по озеленению территории, бал выпускной, не выпускной, бал скаутов, футбольные матчи, рок-концерты, даже исторические реконструкции наши николаевские ученые, студенты, историки готовили такое. Сайт дал свой толчок нашей основной программе «Банку молодежных инициатив». Основные направления ее вы видите вот на экране. И в конечном итоге мы смогли увеличить социальную активность нашей молодежи, направить ее в конструктивное русло. Актив молодежного банка получил еще один эффективный инструмент фандрайзинга. А самое главное, о чем мы, на наш взгляд, достигли, это то, что сотрудники общественных организаций даже старшего поколения наконец-то осознали, насколько можно эффективнее работать, применяя новые компьютерные технологии.